проснулись а, пораньше, пришли сюда для того, чтобы все-таки защитить нашу родную Одессу. Она сейчас очень просит о помощи. Мы должны защитить маму, потому что так не бывает. Как у нас нельзя убивать склоны, нельзя убивать парки, нельзя а, не замечать прежде всего, а, не ну, не прежде всего, а, не замечать велосипедистов, которые тоже есть. Мы просим от а, велосипедной ассоциации города а, у у мэра, у депутатов о том, чтобы они обязательно рассмотрели сегодня во время сессии вопрос о создании в нашем городе развитой велоинфраструктуры, чтобы с следующего года начались начались постройки как раз вот этих велодорожек и велопарковок. Как раз пришел здесь мэр города. Товарищ мой, постройте велодорог, будьте нормальным человеком, нам они очень нужны. Наши жены боятся ездить по городу, боятся. Я думаю, это аплодисменты все-таки нашим женам, которые боятся ездить на велосипедах и скоровыедут, а не вам лично. Обязательно дам. Добрый день, добрый день, дорогие одесситы. Что касается Антона, а вы знаете, сегодня а этот вопрос снял, и а мы его дорабатываем. Вынесем тогда, когда он полностью будет готов. К а сожалению, сегодня, а сегодня, а сегодня, а сегодня а да, есть а такие крикуны, а а есть такие крикуны, а а которые а хотят на любом вопросе а разжечь а страсть. Даже замолчи Возьмёшь микрофон и будешь говорить. Возьмёшь микрофон и будешь а говорить. Нехорошо, хорошо. Не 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 в... уважаемые не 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 коллеги, если кто-то рассчитывает, что он найдёт какую-то тему, которая у нас разъединит, как бы он ни орал, как это невменяемый молодой человек...

Ну давайте, давайте все вместе, хорошо? Не позор! Не позор! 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 Все, я думаю, Алексей Алексеевич не заслуживает больше нашего внимания, к сожалению. У нас есть, У него есть 30 секунд, не больше.